Assalomu alaykum. Demak, YouTube kanalimizga anchadan beri biznes haqida birorta video bo'lgan yo'q edi. Mana endi do'stlar, biznes haqida video. Bugun bir katta kompaniyaga keldik. Kompaniyada o'zimiz yurtdoshimiz ishlaganligi tufayli o'zi kompaniyani ichkaridan ko'rsatib bera olamiz. Nima ish bilan shug'ullanadi? Hammasini o'zingizlar ko'rib o'qib olasizlar. Do'stlar, biz Sankt-Peterburg shahridanmiz. Qo'llab-quvvatlash maqsadida bittadan like bosib, kommentariy yozsanglar, maqsad muvofiq bo'ladi. Ko'rsam ketdik. Hozir kiramiz, tanishamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz qanday? Yaxshimisiz? Sog'lar. Kayfiyatlar? Bo'lyapti. Yuribsizmi? Nima gaplar? Sog'lar, kayfiyatlar qanday? Yaxshi, o'zingizmisiz? Biz Isroil bilan anchadan beri tanishmiz. Sizlar bilan ham o'z tanishishga harakat qilaman. Birinchi o'zingizni tanishtiring. Qayerdansiz, kimsiz? Mening ismim Isroil. Men shu Sankt-Peterburg shahrida necha yildan beri shu sfer metall prokat sferasida ishlayman. Вот. Bu kishi bilan siz bilan uje 1.5 yildan beri tanishmiz. Juda ham xursandman. Bugun aytadim mana ishingizga, biznesga tashrif buyurdik. Xudo bo'lsa ichkaridan hammasini ko'rsatib berasiz. Mana Abel Prodash. Ha, birinchi kompaniya haqida o'zingizga ma'lumot bersangiz. Albatta. Qanaqa kompaniya, nima deb nomlanadi, nima sotadi, nima ish qiladi? Kompaniyaning ismi Metal Baza Valxonka. Bu kompaniya kam vaqtda balandlikka chiqdi. 2017 yilda boshlagan o'zining sferasini. Hozirgi momentda top 10 ga kiradi Rossiya bo'yicha. Juda ham bu оборот katta kompaniya. Nimalar sotiladi? Строительствоga hamma narsasi bor. Nima kirsangiz, topib, nima perezasotib berishimiz mumkin. Qurish mahsulotlari. Bular nimalar? G'ish, g'ish, gazobeton, yog'och, temir. Aha. Hozir qayerga keldik bo'lmasa? Biz Adel Prodajga keldik, hozir men sizlarga Adel Prodajni tanishtiraman. Marhamat. Marhamat akajon. Bu bizning ofisimiz. Ofis 3-uchi. Ha. Bu ofis. Ofis. Bu yer showroom, bu yerda примерно 5% bor. Qolganini keyin bazaga borib ko'rsataman. Bu showroom deganingiz mana shu qo'yilgan har birta narsalarni sizlar sotasizlar. Hammasini sotamiz. Ha, bu yerda oblisovochning qishdan tortib gazobet blokacha bor ekan. Blokacha bor hammasi. Aha. Cherepitsa bor, shtaketnik bor. Aha. Profnastil bor. Demak, shu ofisga ham kelib, bu yerda mana showroomdan ko'rib narsa qilsa ham bo'ladi. Bo'ladi, mana 40 ta odam ishlaydi. Bir 40 ta odam ishlaydi. 40 ta odam ishlaydi. Hammaqatdan 40 ta odam. Aha. Ofis haqida nima deya olasiz? Ofis haqida drojniy, hammamiz rus qilamiz, hammasi yaxshi. Bir-birimizga yordam beramiz. Ish vaqtida qanaqa misol biron nima bo'lib qolsa, qiyinchilik bo'lib qolsa, bir-birimizga harakat qilamizki, shu qiyinchilikni birgalikda bajarishga xalq qilishgan. Tushunarli. Ya'ni sofil statistika haqida ham gaplashsak-da, mana masalan shuncha odam qanchaga sotadi? Bir xil kunlari bo'ladi, misol 18 million, 20 millioncha ham bir kunda. Shuncha odam sotadi. Ha, virushkasi faqat. Tushunarli. Shunaqa. Mana bizning kommersiya direktorimiz Mixail. Mixail. Tanishingizlar, Mixail. Mixail. Xo'sh, xush kelibsiz.
Все хорошо? Все, работа как? Очень рады, что вы к нам приехали. А немножко с вами можно, да, как бы интервью? Конечно. Пару вопросов конечно. Будет сегодня. Не вопрос. Хорошо. Много вашего времени буду отнимать. Пару вопросов есть. Самый первый, познакомьте себя нашим зрителям. Всем еще раз здравствуйте. Меня зовут Михаил. Я являюсь коммерческим директором компании «Металлобаза Волхонка». Мы занимаемся поставками металлопроката и других строительных материалов. А как стала ваша компания один из самых ведущих, так скажем, на рынке, на своей отрасли, самый лучший? Ну как? Руслан, знаете, я считаю, что рост – это не всегда просто. И для того, чтобы стать условно лучшим в своей сфере, нам пришлось приложить немало усилий. Случались и взлеты, и падения. Иногда приходилось работать в минус. Но все же искреннее желание и цель дают свой результат. Наверное, скажу банально, но все же главное – это упорство. И именно так можно стать ведущим в своей. А почему люди должны у вас заказывать? Чем вы хороши? Рустам, ну давайте начнем с того, что нет такого понятия, как «должны». Это все исходит от желания наших клиентов. Но все же отвечу на поставленный вопрос. Знаете, с самого начала нами движет желание развиваться. Множество компаний, как только они достигнут определенного уровня заработка, на этом останавливаются и начинают пожинать плоды своего труда. В нашем же случае нами движет цель стать лучшими в своей отрасли. Мы стараемся сделать довольными каждого клиента, как по качеству продукции, так и по сервису. И еще немаловажно по цене. Да, мы ищем лучшие варианты для того, чтобы обе стороны остались довольными. Есть ли у вас предложение нашим зрителям? Скидки, бонусы, акции, вот такие моменты? Конечно, для наших постоянных клиентов и для тех, кто обращается к нам впервые, у нас всегда есть специальные, так сказать, горячие предложения, которые будут очень выгодные и приятные. С ними каждый зритель может ознакомиться на нашем официальном сайте. Сайт будет внизу. Да, перейдя, в описании. Перейдя по ссылке. Соответственно, специальные предложения. Все очень просто, удобно и мобильно. Конечно. Последний вопрос. Какой цель вашей компании? Рустам, все мы понимаем, что для каждого из нас сейчас непростое время, но это никак не влияет на качество нашей работы. Мы все так же стремительно развиваемся, открываем новые филиалы, расширяем ассортимент металлопродукции. Целей на самом деле множество, мы уже работаем над ними и будем совершенствоваться с каждым днем все больше и больше. Сейчас ваша компания в сколько регионов существует? На данный момент это 3 города. Санкт-Петербург, с чего мы основали нашу компанию, филиал в Москве и последним открыли филиал в Новосибирске, 3-м городе страны. То есть расширяйтесь. Расширяемся. В любом случае мы желаем удачи вам. Спасибо большое. Спасибо за уделенное время. И вам желаем, и нашим клиентам, зрителям только самого хорошего. Обращайтесь к нам, и мы продадим вам металлопрокат по лучшей цене. Спасибо, Михаил. Счастливо. Сурофил, я бу видео клишемна максатнама. Сла строительные махсулотларды, ну, сотадыгон компания. А бізді аудиториямыз көпісі такой болады, бригадирлер, которые өздері ұйқырып сотадыгон болады болды. Ularga ham vigidna bo'ladimi yo'qmi sizlarda ishlash? Albatta vigidna bo'ladi. Misol boshqa joydan misol bitta narxga topsa, biz u narxdan arzon qilib beramiz ham, kvalifikatsiyasiga javob beramiz. Yana bu yerda misol brigadirlar bo'ladi-ku, misol asnoy как бы xazina aytadiki, o'zing zakaz qil, o'zing top, men pul beraman deydi. Biz brigadirning interesini ham qo'shishimiz mumkin. Brigadirning interesi. Interesi ham bo'ladi bunda. Misol aytgan narxida dokumentga qilib beramiz va biz misol unga arzon beramiz, u уже перекупщикда sotaveradi. Shuna. To'g'risida optim narxiga berasiz. Optim narxiga beramiz. Tushunarli. Endi qarangda, lekin o'zi uy qurib sotadiganlar uchun vigidna ekanda, to'g'rimi? Arzon narx bo'ladi. O'zi mana bor shunaqangi kuzatib yuradigan o'zimizning akukalarimiz bu. Hozir barib qayerdandir nimadir sotib olyapsizlar baribir. Kimdir shu g'ish sotib olyapti, kimdir yog'och, kimdir черепица, kimdir boshqa narsa. Necha pulga olayotganlarni bilasizlar, to'g'rimi? Hozir mana
Видеоны тайды описание, номер койамыз, срофиль номерны. Өзіле бір боғланып, бір қызық көршілі мүмкін нақна оғы. Бәлкі нақна осты ол келер, дұры мұ? Отделка үшін, халы енді бұл... Енді креапсыда. Основной қатты құрылышлар үшін. Қатты құрылыша. Бетон, арматура, ғыш, черепица, тон масаласалар, сол турбалар қатты. Швейлер, балка, шуна қандасалар. Да, оларан бол. Хаммасы бол. Металдан неме керек болса, мысал, телефон үшін. Енді швейлерді маңе бір сауыл тоғылатты, мұны масана қарайын. Шүнче нәрсе бол. Сіз білен ақын келіштік, мысал. Енді доставка қызматлары сіздерді бол мұйо? Доставка өзіміз организатқылар. Ө, доставка бол, біздің өзіміздің паркіміз бол. Паркімізде жүдейім көп машинымыз бар. Өзілерді паркейлі, өзілерді машинайлы бар? Бар. Яна, мысал, біз шы дастапқа қызмат көрсетеміз бошқа компанияларға. А, өзілерді мақсулатылардан ташқары бошқа компаниялар логистикасы бұна, ну, жоғыларыз. Ну, логистикасы компанияларға бар. Компаниямыз бар. Чүнарлы. Ені қарайын, бұл... Логистика масаласы қозыр күнді, масалан біз Питердамызы, а Москвадан заказ үсті қандай болады? Біз Москвада ем, офисіміз бор, базамыз бор. А Москвада ем? Москвада ем, Новосибирскте ем, база, офис бор. Бор, беймала үшілей расында. Беймала үшілей берамыз, а. Енді қарайын, объем масаласы, қайнаққа объемларды сілі ішләшілі мүмкен? Объем фарқы ек, бізге мысалы 5000-ге оғычшам клиент, 10 миллион оғычам клиент, фарқы ек, біз клиентті вибрат қымаймыз. Хар бір клиентті сент қыламыз. 5 мин рубльге ем қарит қысы, обор бет қыз берасыз? Обор берамыз, а. 10 миллион рубльге ем қарит қысы, ет қыз берасыз? Ет қыз берамыз. Без проблем. Без проблем. Яна сауылларымнан біттасы, мана масалан, производителлер бошқа, ішіліп чықорайдыған компаниялар бошқалар. Бошқалар. Сілер? Ulardan olup sotadigan kompaniya. Kompaniya. Doğru düşünün. Şu ishlab chiqaradigan kompaniyalar, qanaqa kompaniyalar bilan ishlaysizlar? Bu ishlab chiqaradigan kompaniya Taurus, Grand Line, Neoprof, Metalstroy Service, katta-katta zavodlar bilan bizlarga dilerskiy sena bilan beradi. Примерно misol ularniki optoy narx bo'lsa, optoy narxidan 25% gacha skidka qiladi bizga. Sizlar uchun. Biz uchun. Chunki bizning abyomimiz juda ham katta. Misol bir xil vaqt bo'ladi. Shu клиент производителге чыгады, албатта олар біз берген нақты бере алмайды. Чүнкі олар, нема десам, как так олар бізге 25% минус қылады, біз 15%, мысалы, шуне қосысығам, 10% қосысығам, 5% қосысығам, картак болсам ішлаймыз, картак болсам ішлаймыз, зато о клиент, мысалы, бізден оршыға харагет қыламыз. Лекин, шу сілаге ішлап чықор береткен компанияларды основной мақсулотын сіла оласылар да? Біз оламыз, да. Катта объемдаги мақсулот. Катта объемдаги. Чүнкі катта скидка білен береміз. 25%, 20% бірақыл, мысал, Grand Line досак, мысал, Crawl үшін 35% кәче скидка қылады бізге. Сіла үшін? Мысал, Metal хақыда айтсак, Metal, мысал, Metal Строй сервис бар, Metal сервис бар. Metal сервис бізлерге ем, шо примерно 15% кәче скидка қылады металдан. Енді бұл хамма мақсулотла қайырда сақланады? Складымызды сақланады. Склад Питерді? Склад Питерді. Москвада ем бор? Москвада ем бор, Новосибирске ем бор. Бор складда? Бор, бор. У хозы бердан чықып кейін складке ем борсай көлады? Борамыз. Борып көрзатып, объем, масштабы, хамасаны қолы олса борып көрамыз. Мысал, примерно 10-15% мысал, біз немеде үшілешке әрекет қыламыз складда. Чүнкі кәтті склад болса, өз мысал, неме десем, логистика бар, башқа бар. Біз астаннан шу прямой производителден клиент көп борышқа әрекет қыламыз. Логистика камырақ болсын, ва насенке камырақ болады, шу сабаптан мысал, тавар азонрақ болады. Біз азыр база ғап кеп, яна базадан клиент көп борсақ, үжі логистика екі барабар зиот болады, ва оны біз таварға қошқа тұр келеді. Шының сабапта... Үстіге қошқа тұр келеді. Енді маңа қарайын да, сіз айтапсыз, заводтан, шу производителден клиентке біз жеткізіп береміз, деп сұрап. А клиентті өзі борып, заводтан сатып алса болмайды ма?
Nima uchun sizlar keraksizlar? Zavoddan sotib olsa bo'ladi, lekin zavod ularga biz bergan narxni bermaydi. Sizlar arzonroq berasizlar. Ha, biz arzonroq beramiz, chunki biz договорimiz bor, bizga dilerskiy sena bilan beradi va bizning juda ham ko'p продажамиз бор, шу сабабдан бизга биз билан яхши сотрудничество қилади. Биз логистикага ўзимиз жавоб берамиз. Мисол клиент, ҳар бир клиентга ўзимиз жавоб берамиз. Шунинг сабабидан улар мисол клиент билан напрямую ишлашни хоҳламайди, биз орқали ишлашни хоҳлайди. Яна қанақа тарафларингиз бу устунлик тарафингиз? Яна устунлик тарафимиз шу качествога жавоб берамиз. Мисол, пирог наслида олсак, черепчиларда олсак, мисол 04 ko'rsatsa, bir xil kompaniyalar 032 talshinasini olib borib beradi. Bizlarniki 04 ko'rsatilganmi, 04 olib borib beramiz. То есть по стандарту. По стандарту. Стандартларга жооп берилген болотту. Кейин яна мисалы фундамент куйгуч комбайнларыбыз бар. Мисалы основном азыр базарда конкуренция жүдө эң катта бу металл саласында. Мисалы уларга айтадыки нахты арзан кылып айтады, лекин шу бир хил арматура борки, 12-ни олсак, 12 абишат қилат тоғин 10 алып келади, ё 11 А класс алып келади, ТУ алып боради. Шунақа ГОСТ алып бормайди. Шу сабабдан арзон қилиб алып боради. А, уларда, то есть, уларда ҳам бошқа нарса заказ қиласиз-у, бошқа компанияларда, мисол, бошқа нарса алып келади. Бошқа нарса алып бориб беради. Шунақа компаниялар жуда ҳам кўп. Биз фақат основном тўғри ишлашга ҳаракат қиламиз, чунки биз биринчи кун эмас рингда биз хоҳлаймизки, ҳар бир клиент заказ қилган нарсасини олсин. Так положено. Нима заказ қилган бўлса, ўшани олсин. ГОСТ билан ишлаймиз. Демак, бу бозорда кўп алдашлар ҳам бўлар экан. Алдашлар бўлади, бир хил клиентларимиз телефон ради, бизга дейди, мисол бизлар 65 мингдан средний, мисол бир хил вақт 12 арматураларда 65 минг, нарх ҳар куни ўзгариб туради, энди пример айтяпман. Мисол 65 минг прилагат қилсак, унга ҳам мисол 58 минг, 55 минг прилагат қилган бўлади, чунки улар А класс алиб келади. Мисол А класс шу 12 да шу метражда алиб келади, лекин тонадан кам бўлади. 830 кг, 170 кг ҳар бир тонадан виград қилади. Буларни ҳеч ким ҳисобламайди. Демак, сена нарқдан ташқари сифатга ҳам уради, сифатга катта эканда. Кунарли. Демак, нима деб ойлайсиз? Базага борамизми бир? Борамиз, база. Ко'rsatamiz. Базага борамиз. Саёҳат қиламиз. Базага бориб, ҳаммасини ичи-ичидан ko'rsatamiz. Ўйлайман, сизларга қизиқ бўлади. Яна бир марта айтиб қўяман, дўстлар, телефон рақамлари Исроилник пастда бўлади. Кириб, комментарийда ҳам, описанияда ҳам телефон номерларини кўрасизлар. Кириб, телефон қилинглар. Бир ўзингизлар ҳозир қайдандир нимадир бар заказ қиласизлар, сўриштириб кўринглар шунчаки. Агар выгодно бўлса, мана айтып сифатига жавоб деяпти. Обратски жавоб деяпти. Бемалол заказ қиласизлар. Так что ҳаммаси олдинда, биз эса ҳозир базага кетамиз. Кеттикми мисол? Кеттик. Кеттик базага. Do'stlar, bazaga ham keldik. Shuyer bazalarda? Shuyer bizning bazamiz, ha. Tushunarli. Nima bu kvadrati qancha bu yerda? Kvadrati bir 500 kvadratlar bor. Da, do'stlar, hozir tushunishingizlar uchun hammasini kopter bilan ko'rsatamiz. Vobshe ko'taramiz kopterni, площadni ko'rasizlar. Bular armaturalar, ha, tushunishimcha. Hozir nima yuklanyapti armaturalar? Bu o'zingizlar yetkazib berasizlar-da, shuni? Yetkazib beramiz. Buni o'zimizning mashinamiz, logistikamiz. Ha, bu logistikachi mashinalar. Ha, bu Rossiya. Hammasi yetkazib beradi. Pa seriozniymi mashinalarni qaranglar qanaqa. Hammasi pa seriozniymi. Ha, mana bu yerda odgruzka bo'layapti, do'stlar. Ko'rib turibsizlar, armaturalar. Bu yerga shu qancha tonna kerak bo'lsa, yetkazib berasizlar-da? Yetkazib beramiz, hech problem. Yaqinda 900 tonna заказ бўлганди, етказиб бердик. 900 сонни. Қайер заказ қилди? Метро стройтеш. А, метрога, 900 тонна.
зур вообще дашат. Берде нема бора, нема на шу слабды складиларда, нема лабор. Бу складта основное шу металл, профильная труба, арматура, швейни, наконец-то. Ларсин, мана бутомонда ларсинлар бор, мандо профильная труба, арматура. Yo seriozno işlere bakarak mayda olmayan müjde kattı. O bir yere okuyan çok küçük öyleli. Ehtiyat böyle. Marantlan korsatken de maydan kalmadı. Haa kozu. Koptur bile uçuk kuramızı hamasını. Başı. Katta katta turbalar. Bu katta turbalar mı uçuyor? Var şu aslanım zayıs katta numalar zayıslardın tage koyuladı. Haa. Larsen de misal Katta-katta oziralar, zaliflar dünyanın gibi numaklar, şüpün. Şüpünler otomada duradı. Karayla ne işte kram bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Otomada doskamız duradı. Ha, o tarafta. Doskamız. Ha, bir yerde doskalar. Zor. Şimdi bu yerde hem ofis mi yok? Hani, bir hani işleydi özü? Bir yerde ofisim var. Ha, bir yerde ofisim var. Ofiske hem bir kramız mı? Kramız. Bir köreyle ofiste. Böyle, o zaman ofiste görüşeceğimiz dostlar. Demek istiyorum bu bazanı ofisi. Ofisi. Bu zanede joylaşken. Вот, то есть, көрініп тұрды, достар, келгенна, мына. Облицовый ішінен ғышлы, черепица, профнастил, тамаз жойды. Оху, бердем көпчілік ішлейді кән, да? Қаны, бірінші? Оннан, жоқ. Оху, ішкеті әпті, қызын, тамаз олты әпті нұмаларды. Здравствуйте, Александр. Здравствуйте, очень как приятно. Вы? Рустам меня зовут. Очень приятно, директор по развитию ООО «Суперметал». Как идет дела? Как развивается компания? В темпе вальса развивается. Мы очень любим гостей, хорошо, что к нам зашли. Мы сначала были там, увидели в складе столько всего, ну вообще металлы там все. Да, у нас вся жизнь связана с металлом. И внутри компании, и за компанией мы живем металлом, и благодаря этому мы делаем большие успехи в рамках нашей сферы. Осваиваем новые города, новые направления. Ну, идет развитие, да, да, если так сказать. А вот про эту штуку можно спросить? Просто да. Я там тоже увидел это, но до конца не понял. Это у нас такая замечательная штука, когда у нас клиент оплачивает нам счет, который свыше 10 миллионов. Для нас это тоже, для нас это тоже приятно, что клиент доверил нам свои деньги, заработанные тяжелым трудом. Он доверил нам, просто бывает иногда на словах, без личных встреч, просто по телефонному звонку они нам могут перечислить 10 миллионов, а мы обязуемся сохранить наши договоренности. И мы вот так просто делаем. А и, почему деньги? И менеджер, который привел клиента, ну, довел, да, сделал хорошую работу, получает бонус. Просто он забирает вот так, да, деньги берет, карман. Ставит карман, да, и мы потом ставим еще дополнительно для следующего. Мотивация. Мотивация такая для менеджеров. Понятно. А в месяц сколько раз вот это звенит? Пять раз в неделю? Рекорд был перед... Рекорд был не так давно, недели две назад. Праздники были 4 дня подряд. Вот мы били. Стучали, да? Да, каждый день было как дежавю. Мы это все снимаем на видео, все фиксируем. Еще бывает отправляем нашим клиентам. А когда будет вместо 2000, 5000? Мы к этому стремимся. Я думаю, мы если планку повысим на 20 миллионов, мы поставим
совсем другой сумму. Купюру, да. Красный, понятно. Красный. Еще такой вопрос насчет логистики. Я посмотрел, у вас там машины, все вы сами предоставляете клиенту. А вот ценовая политика, как доставка? Да, у нас своя логистика, это, кстати, ну, большое преимущество наше по сравнению с остальными торгующими организациями. У нас около 20 единиц техники. Это шаланды, это манипуляторы, это пятитонники. Машины у нас все новые. 2018-2019 года. За счет этого они у нас не ломаются, мы вовремя довозим клиенту, у нас проблем с техникой вообще нет. Как осуществляется цена? Ценообразование, да. У нас есть, это не секрет, у нас даже есть вот таблица, где прописаны все суммы, все тарифы. Я понял. Это север, юг. Если это внутри города, внутри города, да, в пределах КАДа, то у нас просто подача машины. Клиент оплачивает просто подачу машины. А если это за пределы, то рассчитывается по тарифу, по километражу, да, согласно габаритам машины. Понятно. Иногда у нас происходит акция, конечно, нашим постоянным клиентам мы можем вообще доставку не включить, в сумму платежа. Вот у нас есть такое. От нас клиенты, да? Им какой будет бонус? Скидки, бонус, что-то такое приятное надо давать. Да. Пряник. Тюльский, да? Для ваших клиентов, конечно, мы, учитывая то, что они ваши, здесь у нас получается двойной контроль. Во-первых, это по качеству, по доставке и по ценообразованию. То есть мы очень сильно дорожим своей репутацией. Здесь, если клиент вам доверился, а вы нам доверились, то здесь у нас двойная ответственность, и мы, конечно же, будем каждого клиента удовлетворять. Так что ссылка в описании и в комментарии. Зайдите, получайте свою скидку. Вам спасибо большое. Вам спасибо за то, что уделенное время. Заходите почаще к заводу. А так в целом все прекрасно, меня все устраивает. Так и продолжайте. Спасибо, заходите к нам почаще. Пожалуйста.